Сегодня я покажу, как в Майнкрафте, сейчас, как в мы... лучше ну, по телефону было, извините, сейчас, я пока паузу поставлю, так, я покажу, как пережить, ну, сейчас, секундочку, подумаю. я покажу, как... Как, как, как... Ладно, в общем, сами увидите. Так, нам надо домой дерево. Дерево, дерево, дерево. Йо. Наше самое лучшее дерево, дерево, наше из дерева. Наше дерево. У вас уже так есть. Дальше добываем, добываем, добываем. Дальше, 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 дальше. Сейчас посмотрим. Дальше я скрафтю 4 березовых палочки. Сейчас там телевизор работает. Извините, сейчас попробую. Итак, мы с палочек крафтим, крафтим. Ой, извините, это я случайно, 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 случайно. Мы с... ставим одну сюда. Березу или что там у вас дуб, или все остальное. Ну, советую лучше найти березу. Потом из березовых палочек, из березовых Досок мы делаем верстак. Так, вот мы взяли верстак. И наконец-то, наконец-то, наконец-то. Верстак надо носить с собой, если вы хотите его уберечь. Так, мы пока его поставим куда-нибудь. Мы. Сейчас вспомнишь, что мы будем делать мы будем делать топор. Так, делаем березовые доски или какие-то мусы. Но все равно, в общем. Берем и ставим вот так. У нас получается деревянная кирка. Мы берем деревянную кирку. Берем с собой верстак. Ну и вообще нам надо беречь с собой. Ломаем березы. Штучек 20 или 10, не знаю, давайте штук 20 или 30. Ой, еще забыл сказать, вы лучше поставьте сложность мирную и чуть-чуть подождите чтобы на вас потом не нападали, а то будете потом меня винить, что почему там, почему на меня не нападают и все остальное. С вами был Кирилл, с вами сейчас Кирилл Спанч -поп. Он и начинал это делать. Да, там телевизор работает, так что лучше вы обращайте внимание прыгаем, прыгаем, прыгаем. О, еще последний. Оп, смотрите, и берем дальше из березы. Мы строим, строим березовые доски. Ой, у меня их уже 64, быстро накрафтились. И у нас становится дальше много досок. Сейчас мы это чуть-чуть это делаем, и устроим дом, конечно же. Дом, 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 дом. Милый дом. Так, так, копаем, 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 копаем. Настроим, строим. На ломается наша кирочка, ломается. Видите, вот тут. Вот это надо заделать. Ой, хотя вот эта шкура будет точно. Не надо. Не надо это заделывать. Но это долго ломается, конечно, что-то Опять не научу вот это уже. она нам не мешает. Если что, я поставлю паузу и дождусь от утра. Спрыгаю. Вот у нас уже маленькая квартирка. получилась. Ламу, ламу, ламу. Опа, кека сломалась. Устроим тогда новенькую. Ага. Надо всегда с собой держать вот так. Говорил же, кто не держал, я не виноват. Вы же не держали, я просил. Ну, чего всегда сломать? Угу. Ой, уже этих землей некуда одевать. Нужно выйти. Вот он, нету, нету. А, давайте бежим куда-нибудь подальше, подальше, подальше. Давайте за дерево спрячем как раз. Так, возьмем. Угу. так, чтобы выкинуть, нажимаете английскую букву. Не знаю, как. Короче. Ну, сами потом знаете посмотрите, как у и И закроем один. Я не правильно сделал. Ладно, давайте я выкину, пока остановлю видео. Все, я это все закопал. Итак, давайте приступаем далее. Угу. Ну и, и так, строим, строим, строим. Опа, рисусы кончились. Давайте я добуду, добуду, добуду. Только ну, не доберезовую, чтобы не одинаковым. Ломаю, Березку, березку, березку. Березка. Добываем, добываем. Сколько тут и есть. Ну, больше нет. Опять же нет. Ну, дальше-дальше, мы украсим из этого. Скоро будет время прощаться, извините, но я не такие правила. Мне скоро надо будет, смотрите, моего следующего выпуска. Ну, можете я его еще один сделаю, конечно. Ну, если хотите, мы его еще один. Ладно, сделаю еще один, уже уговорили. говорили. Я сейчас дострою и все, и конец Всем до встречи, с вами был Кирилл Спанчбол. Ждите следующих выпусков, но я его сделаю сегодня. До свидания.